У тебя есть для... Есть, от... Тебе же приходилось убивать? Я... Стоп. Берегись! Я там. Мне... Да. Это ты, живака?
нападут, как только увидят. Это ты, Живака? Эй, его! А чё? Мы... Я так и подумал. Скажу, чей Бригит... Значит... Так что, когда вы с Бригитой хотите пожениться? Чем скорее она станет моей женой, тем лучше. Но мы можем подождать, если момент пока не подходящий. Что ж, пора. О студии Горн, забудь про наковальню. Устроим свадьбу. Отлично! Так что, созовем остальных? Соберись с духом и иди за невестой, а я созову гостей. Гуннар и Бригитта, это честь для меня присутствовать на вашей свадьбе. Видеть, как крепки связывающие вас узы. Видеть любовь, чья сила дарит людям надежду. Пришло время принести клятвы. Бригитта, прими этот клинок, выкованный в пламени, что горит так же ярко, как... моя любовь к тебе. Он остер, как твой ум, и сверкает, как твоя красота. Его удары звучат так же сладко, как твой голос. Дио, сидвиди карит сиганар. Дюнева ам лукис, вудивиди дора хиду тиянг харят. А я... тебя. Я отдаю тебе свой меч и обещаю, что буду рядом всегда. Хид види предоидю ам фьючон хин. Ади со тауалох ин хоп, а премонишн. Анде маунт ос краен а форсайт пара тойви и свипин адвенчур митинти. Тюр энайд валдем арал. A dyn a strong a bwredigi, ac fel as i ffys, y calon, yn hedfan dyr y tŷ. O, как красиво. Я трону до слез, любимая. Нет из hedfan efo'n gilydd, trwy bywyd yn beyond. Возьми же мое кольцо, а я твое. Буду носить его с гордостью, согретой любовью
столь прекрасной женщины. An Iquisk of a Valkalon, adoration of Fi than Bith. Это лучший день в моей жизни. Обними меня. Итак, влюбленные стали мужем и женой. Выпьем же. Я хотел поблагодарить тебя за все. Видения приходят реже, и я... Это сложно описать. Мне спокойно. Я твердо стою на земле. Я в мире с собой. Рада слышать это, Эйвор. Очень рада. У меня странное чувство. Обычно свадьба – начало чего-то нового, а это больше кажется концом. Первый счастливый союз в нашем новом доме. Все мы стали чем-то большим. Так что, да уж, это начало и конец. А как празднуют свадьбы в твоем краю? Так же или иначе? Самое главное сходится. Много улыбок, радости и теплых объятий. Остальное не важно. Бригитта, официально приветствую тебя в нашей большой семье. И Гуннар, и все мы очень тебе рады. Диолх, Эвьор. I couldn't be more happy to see Boma. Hope you know what you were and accused me through the years. Да, само собой. Как я и сказал, добро пожаловать. Гуннар, старый лис, ты женился? Не думал, что доживу до такого. Я тоже. Самому не верится. Альвис, я поражен, что ты не пропел жениху с невестой несколько куплетов. О, мне хотелось. Но на ум приходили только подколки и насмешки. Может, в другой раз. Рада, ты с нами уже далеко не первый день. Не хочешь поселиться тут, среди нас? Разве что на пару лет. Я не люблю сидеть на месте. У меня душа скитальца и искателя. Может, когда-нибудь. Рандви, вижу, ты одна. Решил составить тебе компанию. Мило. А тебе тут весело? Да. Так неожиданно видеть ворчуна Гуннара, увлеченного женщиной. Или чем угодно еще, если честно. Никак не пойму, что он за человек. Но рада его счастью и возможности передохнуть. Хорошая пирушка пойдет нашим людям на пользу. Им это необходимо. Верно. Давай пройдемся. Конечно. Идем. Я уже давно думаю кое о чем. Я не Вельва, но предвидела, что все так кончится. Не у Гуннара, а у нас всех. Знала, что мы преуспеем. Что ты имеешь в виду? Я знала, что поселение расцветет благодаря нашим ратным успехам и новым союзникам. И с самого начала предвидела, что из тебя предводитель лучше, чем из Сигурда. Это просто не в его природе. А вот ты как раз подходишь. Ясно. Правда? Могла бы предупредить. Ты бы не стал слушать. Да. Рада, что ты теперь понимаешь. Уже так много сделано.
Андви, вы тоже сделали для меня столько, что век не отплатить. Мне льстит твоя вера в меня. И твоя поддержка. А мне очень льстит твоя любовь. И мне твоя. Эйвор, я хотела сказать, что мы с Сигурдом... Мы оба решили, что нам пора расстаться. Мы дороги друг другу. Я верю, что так будет всегда, но... Мое сердце принадлежит тебе. Он знает. И уверенно радуется за нас. Это точно? Желание Сигурда не утолить ни женщине, ни мужчине. Ему нужно нечто большее. Лишь он сам может это найти. То, что ищет он, далеко. То, что нужно мне, здесь. Ну, вернемся назад на свадьбу. Может, Бригитта скажет еще речь. Не хочу пропустить. Кстати, я с самого Глостершира ни одного ее слова не понял. Правда? Она так красиво говорит. Поэтично. Это шутка? А что? Идем, нам пора.
Эти новые видения тревожат меня. Одина вижу лишь я. Или в грезах о Свартальфахейме кроется что-то еще. Пожалуй, стоит погреться у костра, немного прийти в себя и поразмыслить. С Бригиттой в порядке? Конечно. Просто костер и сказания у него приносят покой. Не расскажешь что-нибудь, Гуннар? Скажем, о Свартальфахейме. Да, легенду о короле, что за деревьями не видел леса. Хрейдмар, величайший король двергов, жил во дворце в Буль-на-Маре, и ему не хватало лишь наследника. Хрейдмар с женой были стары, возможно, слишком стары. Однажды ночью Хрейдмар прохаживался у стен своей огромной горной крепости и тихо плакал от горьких дум. «Что печалишься, о король?» — услышал он, но никого не увидел. «Кто там?» — спросил он. А после понял, что это изрекло огромное старое дерево, древнее, почти как сам Имир. Хрейдмар уселся на его коре и сказал, что боится оставить своих подданных без должного наследия. Древо так растрогалось, что начало лить слезы, и сказала Хрейдмару: «Выпей их, король, и позабудешь о тоске». Тот взглянул на траву, на луга вокруг и на листву дерева. Ясно было, что дверги счастливы и любят свой цветущий край. Он и был наследием короля. Хрейдмар понял, что больше ему ничего не нужно. Спокойно вздохнул и попросил дерево отдать свой дар земле. Слезы счастливого дерева питали землю, и через 9 лун под сводами дворца Хрейдмара раздался детский плач. Дверги еще долго оставляли дары у корней плачущего древа в память о безмерной доброте Хрейдмара. Все придет в свое время, дружище. Надеюсь.
Покажи мне.
Что там впереди?